Жили-были принцесса с принцем. И были у них собачка и леопард. Пошел леопард в лес когти поточить. А тут охотник. Испугался охотник и убежал. А леопард встретил собачку. Что с тобой? На меня охотятся, бежим. Держи их, стреляй, хватай. Входите. Мы грозные стражники. Ах, вы наши хорошие. Тут и сказочки конец. Кто смотрел, тот молодец.